So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas, and I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mother and say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to, your whole thing is going to be very nice. It's going नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं भर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुचानमशिष्यम् अवपश्चातात् अवपुरस्तात् अवोत्तरातात् अवदक्षिणातात् अवचोर्ध्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वम् आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं स्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरो गणादीन् पूर्वमुच्चार्य गणादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परत्तरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं गकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वार शान्तरूपम् बिन्दुरुत्तरूपम् नादसन्नानं संहिता सन्धि सैषा गणेशविद्या गणकऋषि नित्ये गायत्री छन्दः ॐ नेताय नमः ॐ गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुरहस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्दीर्घाणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं
रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणम् अच्युतम् आविर्भूतं सृष्टयादौ देह पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमो प्रथमपतये नमस्तेस्तु लम्बोदराय एकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः। साक्षात् श्री गणेश सहजी श्री निर्मला देवी नमो नमः। Джай Шри Матаджи. Добрый вечер, дорогие сахаджи-йоги. Вас приветствует Карелия на берегу Онежского озера в городе Петрозаводске. Сегодня мы с вами поработаем, почистимся, помедитируем, посмотрим пуджу Шри Ганеши в преддверии, да? Скоро большой праздник. Потом пожелаем всем любви и мира, сделаем банданы и будем ждать новых встреч. Джай Шри Матаджи. Поднимем кундалини, выровняем поле. Откроем наши руки, откроем глаза. Внимание внутри и снаружи. Внимание на руках, над головой. 3 раза Ом. Массируем родничок открытой ладошкой, так, чтобы скальп двигался. Мать, пожалуйста, усиль нашу самореализацию. Укрепи нашу самореализацию. Спасибо, что ты дала нам самореализацию. Опустим руки к земле. Попросим, Великая Мать Земля, пожалуйста, почисти нас, питай все тяжелые энергии, купленные за день. Мантра Адик Хоуми Деви. Можно еще потрясти немножко руками, да, механически подбрасывать. Еще раз мантра Адик Хоуми Деви. Откроем ладони на уровне сердца. Ом.
Пройдем вниманием от основания позвоночника вверх по позвоночнику, воротничок и выше. Ом. Держим внимание в сахасраре. И сделаем внимание бандам слева направо. 7 раз. И еще раз внимание от основания по позвоночнику вверх. Воротничок. Ом. Выровняем наш левый и правый канал. Рука левая открыта, правая к земле. Внимание на левом канале. 3 раза са. Махакали Бхайрава. Са. Правую руку открываем, левую эфир. Внимание на правом канале. 3 раза хам. Махасарасвати Хануман. Хам. Достаточно. Ладошки намасте и разотрем. Разотрем первый центр. Плотненько. Послушаем братственных ладошек. Откроем ладони. Ом. Выровняем эго и суперэго. Левая повыше, правая пониже. Поддержим. Достаточно. Внимание на первый центр. На первый левый. Мантра Нирмал Ганеш.
Внимание на правый, первый. Мать, только ты уничтожаешь все демоническое и негативное. Шри Картикея. Внимание на центральном, первом. Мать, ты есть Шри Ганеша. Ты есть чистота, невинность, мудрость и проницательность. Сумукха, Каданта, Капиля, Чакарнака, Ламбодер, Дуката, Викхнанаша, Ганатхи, Хумракету, Ганатьякша, Халачандра, Качананах. Поем 3 раза Шри Ганеша. Давайте правую руку заведем прямо под себя, сядем на правую руку, дадим вибрации снизу. Кому как удобно, да, сзади или спереди. Еще раз мантра Шри Ганеша. Достаточно. Затрем ладошки. Откроем, послушаемся вибрации. Ом. Левую руку положим на сердце. Мать, пожалуйста, приди в наши сердца. Открой наши сердца. Я есть чистый дух. Я есть Шива. Поем несколько раз. Я есть Шива. Я не это тело. Я не это эго. Я не эти эмоции. Я есть чистый дух. Мантра Шива Парвати. Пожалуйста, мать, пусть наша чистая любовь льется из наших сердец на все живое. Пусть твоя чистая любовь льется через наши сердца на все живое. Открой наши сердца. Шива Парвати еще раз.
Достаточно. Поднимем руку на голову. Немножко наклоним. Мать, поднимись на голову. Пожалуйста, открой наши чакры, расслабь нашу голову. Я все всем прощаю. Прощаю всех и каждого. Прощаю. Прочитаем «Отче наш». Положим вертикально, разместим основание на хамсу, остальное на бок. Мантра Марии Иисус. Я прощаю. Прощаю. Я всем все прощаю. Достаточно. Откроем ладошки, чтобы немножко ладони отдохнули. Дадим внимание задней оги. Голову назад. Глаза открыты. Мать, поднимись нашу заднюю агию. Расслабь ее. Очисти. Прости нам вольные и невольные ошибки против тебя. Прости всех тех, кто вольно-невольно причинял, причиняет или хочет причинить нам вред. Маха Ганеша. И теперь механически еще отхлопаем по задней оги, слева направо. Достаточно. Внимание на печень. Правая открыта, левая плотно. Правая подреберье. Мать, пожалуйста, приди в нашу печень. Печень есть наше внимание. Пусть наше внимание будет всегда на духе. Мантра Нирмал Читта. Еще раз. Левую руку откроем, правой повыдерживаем и подбрасываем. Достаточно. Правая открыта, левая на печень. Мать, ты наш учитель, наставник, ты наш гуру. Мантра Раджалакшми. Еще раз.
Левую руку немножечко отпечем и послушаем на расстоянии вибрации. Здесь маточка, потом ладошки. Пройдем вниманием еще раз. Сердце, голова, печень. Ом. Внимание на центральном канале Махалакшми Ганиша. Внимание Сахасрали, Шрикальки, Шриматачи. Пропоем тройную мантру. Джиши Матаджи. Сейчас мы посмотрим отрывок Сегодня is the happiest day день рождения for all of you, для всех вас, for the whole для universe, всей Вселенной, because Sri Ganesha потому was что в created. этот день был создан Шри He Ганеша. was created Он был создан, to emit чтобы auspiciousness излучать благоприятность through his через Chaitanya. его чайтанья. First, В the начале whole cosmos was весь filled космос был наполнен with this этой Chaitanya Srishti. чайтанья Сушти. Then Brahmadeva А came затем на into play сцену вышел Брахмадева, and he created и all the он matter. создал всю материю. But Но
The greatest Эти величайшие blessings благословения of the divine божественной power силы was to symbolize должны были символизировать Chaitanya. чайтанья. And this Chaitanya Это чайтанья has many имеет aspects, множество аспектов, but especially но in Sri особенно в Ganesha, Шри Ганеше it is это auspiciousness. благоприятствование. In these modern В times, наше время people have lost the люди sense потеряли of смысл auspiciousness. благоприятность. Everything that Все, emits что излучает вибрации, vibrations, Chaitanya чайтанья, is auspicious. It's благоприятно. Shuddha. Это шудда. And whatever И does все, not is not что by any не chance излучает auspicious. вибрации, ни в коем So случае first не of all, является благоприятным. Так whatever что, you worship, прежде всего, чему бы вы ни поклонялись, whatever you accept, что бы вы ни принимали, all of them have to be все это auspicious things. должны быть благоприятные shape вещи. Has a coefficients. Каждая форма And all имеет these shapes, коэффициент. И все Which you формы, see которые not necessarily, предстоят вашему взору, give не обязательно vibrations. дают вибрации. but in the Но human и среди beings людей also, также мы находим we find много there are many людей, people подобных вам, like you, who have в которых Chaitanya течет flowing. чайтанья. But this Но Chaitanya, эта when it flows, чайтанья, когда она we течет, just take мы Shri воспринимаем Ganesha for granted. Шри Ганеша как должное. We do not Мы не understand понимаем, that we have что это значит, awakened Shri что мы Ganesha должны within us пробудить means Шри what? Ганеша внутри нас. What we have. Что мы должны сделать? There is Shri Ganesha Шри already Ганеша уже existing in you. существует в вас. And И, as I said, как that я сказала, innocence cannot be невинность lost. нельзя So потерять. Shri Ganesha Так is что Шри eternal Ганеша being, — вечное eternal существо, child. вечный He ребенок. cannot be Его lost, нельзя потерять, and he и его cannot нельзя be разрушить. destroyed. So he is all the Итак, time он все there. время там. Maybe some Возможно, clouds некоторые of тучи your ill ваших deeds are неверных поступков covering them. закрывают Great эту великую personality личность of innocence. невинности. But it is Но он always всегда there там present. присутствует. So now, Так что же нам what should we do необходимо делать, to keep чтобы this Ganesha all the этот time Ганеша shining within сиял us? внутри Is нас? to first remember Первое — это that you were made помнить, что of вы the same сделаны pattern тем же as самым Shri Ganesha. образом, что и Шри Ганеша. But his Но Kundalini его is on кундалини his stomach. в его животе. His pure desire чистое is on желание his в stomach. его It's животе. very significant И to очень understand важно понять, why it is почему there она там. that his Kundalini Почему его is кундалини on his stomach. находится в его животе. That means Это означает, he does not have что to ему conquer вовсе нет необходимости temptations of Muladhara бороться с at all. искушениями Муладхары. But he has Но his то, Kundalini on his что его stomach. кундалини находится в его That животе, means he's означает, also что beyond он также the вне temptations искушений of food, пищи, of power, власти or anything. или чего-либо другого. Because Потому что his stomach его живот represents представляет absolute абсолютную abandonment, отрешенность, absolute freedom. абсолютную свободу. He's not Его не bothered as to how he беспокоит то, looks. как он выглядит. That these days Теперь there's a big это стало fashion that большой you модой cannot have не a big иметь belly. большого I mean, живота. Я хочу сказать, this is что becoming a это big, становится не not only только fashion, but a большой big модой, business. но и большим бизнесом. But as Но age с grows, you возрастом have to он have. должен появляться. Even Он small есть children даже have. у маленьких детей, look so и они sweet. так хорошо выглядят. Those people Очень who are худые very люди thin must understand Должны понимать, that they might что, be возможно, getting some они prizes in получают the maybe какие-то beauty призы на contest or конкурсах something. красоты или тому подобных вещах. But they do not Но у них have that нет majesty, той величественности, that royalty, того королевского величия, dignity того there. достоинства, as they should have. которое им следовало бы иметь. So Sri Ganesha Но Шри accepts it. Ганеша принимает это. He has У a него head есть with a trunk. хобот, He accepts it. и он принимает это. Of course, it's Конечно, important. это He should важно. have that. Он должен его иметь. Because head Потому of the что elephant голова слона suggests подразумевает, that
что He's not like a он не human такой, being who как develops человек, ego, который superego, развивает эго, conditionings, but суперэго, he is условности, just но он all the просто time все время one with the неразрывно divine. связан с Богом. He accepts his Он body, принимает he свое accepts тело, his он head, принимает свою he голову, accepts his он ears, he принимает свои accepts уши, он everything принимает все, that из is чего made. он сделан. He doesn't Он не aspire домогается to чего-либо. something. Some entrepreneurs Если put some какие-то ideas, антрепренеры, дельцы he выдвигают won't go run какие-то after идеи, them. то он не будет за ними бегать. He won't try to Он change не himself. пытается изменить себя. He won't try to create that Он не fashion хочет and all создавать that. эту моду и все такое прочее. He is what he Он is. то, чем он является. Because Потому что he is a он satisfied. удовлетворен. The Kundalini on the stomach Кундалини в shows его a животе complete, показывает полное довольство self-contented, собой, satisfied удовлетворенную personality of Sri личность Ganesha. Шри Ганеш. When you have all the Когда powers у вас within you, имеются все эти силы, you know you are вы знаете, powerful, что вы могущественны, then you don't тогда hanker вы after не all this. жаждете всех этих вещей. And you И don't вы не try стараетесь to make занять a position положение or an среди других impression of людей others. или произвести на них For впечатление. example, he would Например, never вы go никогда не and пойдете и read не books like будете how читать книги о to том, как impress people. произвести впечатление на людей, Very common. что очень распространено. So now, Так as you are что, раз created вы созданы in the same в том же image образе of Sri Шри Ganesha, Ганеша, you have to вы understand должны that you have понять, to что accept вам whatever нужно God has принять given, все, что Бог не дал вам. whatever position He has given you. Same with Что бы Бог Christ. не дал вам, какое бы положение Он не дал вам, Christ тоже и с accepted Христом. his father, who was Христос just a принял carpenter. своего отца, который был простым плотником. He didn't aspire for Он не something стремился к higher чему-либо более or some sort of высокому a или к special определенного вида position or a особому power, положению because he или was к so власти, потому powerful. что он What был more столь power can he have? могуществен. Какую еще более сильную власть мог он иметь? Though people mocked Хотя at люди him and высмеивали laughed at его him и and could смеялись not над ним и не могли accept принять того, what he was saying. что он говорил, but still, все равно he was он был self-content, самодоволен и self-satisfied. самоудовлетворен. He knew what Он it знал, was. кем он был. So for a Так что Sahaja Yogi, первым делом для сахаджа-йога first thing должно is быть to be self-content. самоудовлетворенность. As I told you, the Как я уже fundamentals of the вам Western говорила, life is основой западной to жизни see and является to be seen. смотреть самому и чтобы на вас смотрели. Both things were Обе эти missing вещи completely полностью отсутствуют incarnation в этой of Sri инкарнации Ganesha. Шри Ганеши. So when I say these Когда things, я говорю эти suddenly вещи, people start внезапно thinking, люди let us начинают become думать, hippies, пусть мы станем хиппи, or let them или become пусть они punks, станут let us панками, become или this, пусть let мы us станем become that. тем-то или тем-то. You don't have to Вы не become должны anything, ничем whatever you have, your становиться. body, Каким бы your ни было face, ваше your тело, hair. ваше лицо, ваши волосы, Everything все is это there. ваше. Just И meant оно for как раз you. вам и предназначалось. You don't have to Внешне change вы не anything должны ничего outward, менять, because потому что inside внутри is complete полное Chaitanya. чайтанья. Shri Ganesha Шри never Ганеша tried никогда не пытался делать это, to change himself, изменять себя. though Хотя there было were so many так много clouds туч on his на его being, жизни, though many people так много insulted him, людей оскорбляло его, tortured him, пытало его, hanged him, вешало crucified его, him, распинало его. still the eternal Вечное being. существо это не беспокоит. So the first Поэтому and на foremost thing первейшем для for a Sahaja сахаджа-йога is to является accept. то, что нужно принимать. Go on Необходимо accept принимать и принимать вещи. things. But when I Но say когда я accept, говорю I must say the other принимайте, side я должна also. сказать, That doesn't mean you start что accepting существует и goods. другая сторона этого вопроса. Это не значит, что All the вы bad должны qualities of начать others. принимать Mother, you путов said или you must плохие accept, качества so других. start Мать, ты говоришь, что мы accepting должны all these принимать, bad qualities. и они начинают принимать все эти What's плохие wrong? качества. Это said it неправильно. already. Вы уже сказали это.
Whatever I Что бы say я ни has говорила, another имеет side, и другую always. сторону, всегда. Like I said, Как, now you have например, become я your own сказала, guru. что вы теперь So, становитесь why своими should we listen to собственными гуру. anybody else? Так зачем же мы будем слушать кого-либо еще? Like this, Действуя see, так, we go on diverting продолжаем ourselves, deviating отвлекаться, ourselves from отклоняться от reality реальности, just просто to cheat чтобы ourselves. обмануть самих себя. And this comes И это because происходит we have от no того, wisdom. что у нас нет мудрости. We have no wisdom because У we do нас not нет know what is мудрости, for our потому что мы не benevolence, знаем, что является for our благоприятным для нас, what что we should хорошо do for для our нас, good, and even что if мы we know, должны we don't делать, want чтобы to. нам стало лучше. И даже когда мы знаем это, So мы не what we хотим это lack делать. is wisdom. Поэтому чего нам не It's a хватает, vicious это circle, I must мудрости. say. Я должна That сказать, Ganesha что has это to be порочный awakened круг. to give you Ганеша wisdom. должен He is быть the giver of пробужден, wisdom. чтобы дать вам мудрость. Он тот, кто дает мудрость. He is the giver Он of дает wisdom. мудрость, And и he has он to give должен you дать вам the wisdom. эту He is to be мудрость. awakened. Он должен быть But пробужден. you are not Но wise because he is not. у вас нет awakened. мудрости, потому что он не It's a very пробужден. vicious. Так что это очень порочный круг. How to make Как this vicious разбить circle этот break? порочный круг? That Вы должны Let my попросить. Пусть wisdom моя shine мудрость in сияет my в моем attention. внимании. Let Sri Пусть Ganesha Шри throw his Ганеша light направит свой in свет my на attention. мое внимание. Mentally, you Ментально people вы, are very люди, alert. очень No. проворны, нет никаких сомнений. And И вы всегда you can always можете очень cheat yourself хорошо nicely. обмануть себя. That's the Вот point здесь where Вы должны you could see yourself, заглянуть в себя, introspection, проанализировать сами себя. which I have seen among Russians. Just Просто introspect. загляните в себя Why и do I do постарайтесь like that? понять, почему я поступаю так, Why cannot I почему я не meditate? могу медитировать. Am I going Я to что, miss out? хочу упустить эту возможность? Why cannot Почему я не not могу do делать то something that is good for me? хорошо для меня? Introspection Лишь is the только с only помощью way этой интроспекции you can вы see можете определить, yourself how far как you далеко are вы from Shri от Шри Ganesha. Ганеша. Even I've seen Даже when когда я I говорю say что-то something в общем, in general, people я вижу, always мозг mind у is людей very clever. работает очень хорошо. Thinks that И I'm они talking думают, about что я somebody говорю о else, not ком-то about them. другом, но не о них. It's a Это convex mind, выпуклый convex, разум, which never который receives не anything принимает inside никогда itself что-то в себя, because there is no потому wisdom. что мудрость отсутствует. If you are wise, Если вы мудры, then not only тогда that вы you'll не только accept, принимаете, but you'll но вы understand можете понять and it will penetrate и можете into войти в your ваше внимание attention через through your central вашу nervous system. центральную нервную систему. You just Вы просто know знаете, that this is что it. это так. Now, you know Так, that this- Вы put знаете, your что hand если towards вы this поднесете candle, руку слишком близко к этой your свече, fingers might burn. ваши You пальцы know могут it definitely обжечься. with experience. Вы определенно знаете это из опыта, and you won't do that. и вы не будете этого делать. With experience, you С have learned опытом вы not to put уяснили, что не your нужно hand ставить onto вашу the руку candle. под огонь свечи. And this И у wisdom вас is there. есть I эта don't have to мудрость. tell Мне не you. нужно вам об этом говорить. But this Но is a вы new life you начали have новую started, a жизнь, spiritual life. духовную жизнь. When you are Когда going вы into входите the в эту spiritual life, духовную жизнь, try to remember постарайтесь your вспомнить ваш опыт. experiences. One after Один за another. другим. How you got Как вы transformed, трансформировались, how you как вы changed, менялись, how many как the много bad плохого, things that что you было у had вас, disappeared исчезло gradually, постепенно, and и how вы you стали have таким become хорошим so человеком. wise. This will Это take away your снимет depression. вашу to begin with. депрессию для начала. Then you should think Затем вы that, должны подумать, what do I have to do first? что вам делать дальше. Am I really На самом wise ли or I'm деле я stupid? мудр или же я глуп? There are lots of stages Существует between множество absolute стадий между stupidity абсолютной and глупостью absolute и wisdom. абсолютной And you see all мудростью. those И shades all все over. вы вокруг And обладаете combinations всеми and этими оттенками и permutations комбинациями of и these I see перестановками. every day. Я сталкиваюсь с этим каждый день.
And I'm И меня surprised это удивляет. that Ведь after после getting получения yourself вами transition, самореализации, when Sri когда Ganesha Шри is Ганеша shining in сияет your в вашем attention, внимании, you should вы see your должны ясно reflection видеть свое clearly and try to отражение correct и it. стараться скорректировать его. Only Только this лишь, much wisdom if если you у have, вас есть that I достаточно have to work мудрости, out что my вы benevolence понимаете, will что do вы it. должны добиться своей благожелательности, тогда это получится. I know Я of знаю somebody одного who never get человека, up in the который morning, say никогда for не example. встает рано утром, к примеру. But one day Но I saw him однажды, увидев ready at его about в 6 6 o'clock in the morning, I was surprised. часов утра, готового How уходить, this я была gentleman who has удивлена, no как этот self-discipline джентльмен, у которого suddenly нет got up at самодисциплины, 6 o'clock внезапно and ready встает в to 6 go утра somewhere. и готов отправиться I said, "Where are куда-то. you Я going?" спросила, куда ты идешь? You don't know? А вы не I said, знаете? "What?" Я сказала, что? I Я have сейчас got a job получил работу. and I И я have to be должен быть на present месте by 8 к o'clock 8 and it will утра, take а 2 дорога hours to займет reach that 2 place. часа. Also, I'm keeping Я some должен margin, so совершить I этот have марш. to leave now. I can't Так talk что to я you. должен уходить. Я не могу сейчас с Quite вами alert, говорить. И он awake. был вполне бодрым, проснувшимся. Now, Так что, what is the thing is, когда дело as far as money is concerned, касается денег, lot of сразу wisdom. появляется большая мудрость. Don't have to tell Не them. нужно That ничего is говорить. automatically. Все происходит автоматически. Money Эта wisdom is денежная right. мудрость достаточно велика. Job wisdom Мудрость по is отношению quite к работе весьма велика. Because Потому что эти these things вещи means означают prestige престиж in the в обществе. society. This Это means означает security in безопасное the society. положение в обществе. So this kind of Такого рода wisdom you мудрость find вы in можете many people. найти во многих людях. And in some, А у even that некоторых is даже missing. она отсутствует. They don't even Они даже understand не that they have понимают, to что earn their должны living. зарабатывать на жизнь. But that's the Но это minimum. минимум. You cannot be Не parasite. можете же вы быть паразитами. Then the second stage, as I said, by Затем many вторая stages, стадия, is как я this, сказала, среди множества стадий, that we are not for что money, money is мы for не us. существуем для денег, а деньги существуют для нас. The attention, if it is Если on your внимание на spirit, вашем духе, on the Ganesha, на принципе Ганеши, then тогда whole вся situation will ситуация change. изменится. Your priorities Изменятся will ваши change. приоритеты. And И suddenly, неожиданно people will say, люди "Mother, what has скажут: happened to мать, this что gentleman? произошло с этим человеком? stupid Он был fool, now he дурак becomes дураком. such a wise person." Как он стал таким мудрым человеком? so to Так awaken что, Sri чтобы Ganesha, пробудить Шри you should have Ганешу, minimum у вас wisdom already должна there. быть And even минимальная if that is мудрость. not А there, иначе как вы это сделаете? how can you work it out? It's not meant for Если даже ее нет, stupid people, muras, это not не meant for mood. предназначено для глупых людей, слабоумных. So now what is Это не our предназначено benevolence? для идиотов. Что же является благом Let для us нас? see. Давайте посмотрим. Is it money? Это деньги? No. Нет. Those who have money Те, у кого есть деньги, don't seem to be very не happy выглядят people always. всегда очень счастливыми людьми. Then what is the Тогда next? Is что jobs. следующее? Those who have Работа? jobs Те, кто имеют All right. работу, хорошо. should have jobs. Они I'm not должны saying you иметь should be работу. Я не jobless. говорю, I что mean, мы должны быть immediately безработными. the Я хочу another сказать, side что they'll немедленно вы take. I mean, переходите so на другую quick. сторону. Очень быстро. mother is Мать saying we говорит, can что be мы не jobless. должны This is работать. nice. Это очень хорошо. Immediate Сразу же escapes. люди находят лазейки. Now then the Затем, что power. касается власти. You want to have Вы political хотите power, иметь политическую social власть, power, общественную this power, власть, that эту власть, power. ту власть. Is Все это absolutely безрадостная a joyless гонка. pursuit. You go and see Идите и those people посмотрите на этих людей, who are supposed to be которые, как powerful, предполагается, so-called. обладают Halfway they властью, are towards self, могущественной, так называемой. one foot there and Какие one foot они here, and неудачники about по to be отношению cut к down самим себе. У них одна нога там, вторая здесь, и их вот-вот by сожрут the крокодилы. crocodiles. You can see it Вы clearly, можете ясно это видеть, especially in this Kali особенно Yuga. в эту эпоху Кали-юга. So obvious, Это так so clear. очевидно, так четко очерчено.
We don't want to be Мы like хотим them. быть We want to подобными be им. like Sri Ganesh. Мы хотим быть подобными Шри Ганеше. Вишли Матаджи. Положим правую руку на левое сердце и 3 раза скажем: Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Сделаем несколько банданов. Первый – мир, любовь, справедливость, безопасность всем людям на планете Земля. Решим. Достаточно. Следующий бандан. Распространение сахаджа-йоги на планете Земля. Приход новых искателей. Риши Матаджи. Риши Матаджи. Сведем руки в намасте. Ом. Сейчас будет медитация. निर्मल निश्चल मर्म हो, सहज सरल हो कर्म, अंतर मन सबके रहे, विश्व निर्मला धर्म। चरण शरण में आए कर, होए सकल कल्याण। दीजो यह वरदान। आदिशक्ति सहस्रार स्वामिनी, विश्व निर्मला धर्मदायिनी, चैतन्य की चक्र शंखला, कोटि जय मात निर्मला। सहज रूप से जगत उबारा, भव सागर से पार उतारा, जग जननी जग पालनहारी, प्रलय काल में नाशनहारी। महालक्ष्मी तू महासरस्वती, महाकाली माँ आदि शक्ति, तू ही अंतिम आस हमारी। आन पड़ी जब विपदा भारी, बैठे सब मत मोह शोक में, भई सभा तब देवलोक में। सुर नर मुनि जन सत जन सारे, शीस नवाकर हाथ पसारे। करके पूजन भाव भक्ति से, कीनी विनती आदि शक्ति से। कलयुग में सतयुग को लावो, कल की बन धरती पर जावो। कौने लिया प्रसाद के घर उत्सव विराम, जग जननी जननी स्वयं रखा निर्मला नाम।
गणेश बिठाए, हनुमत भैरव दाएं बाएं, गूढ़ ज्ञान को सहज बनायो, चुन चुन सारे मानव तारे, गिन गिन सारे दानव मारे, श्वेत कमल में मात बिराजे, विश्व निर्मला धर्म है सब धर्मों का सार, श्री माता जी है स्वयं आदि शक्ति साकार। उन्नत बाल बिंदिया चमके, कोमल श्यामल कुंतल दमके, अलको पलको ज्योति छलके, गौर वर्ण अति शोभित काया, चरणन में है स्वर्ग समाया,